Здравствуйте, меня зовут Сергей, и я очень люблю путешествия. Мне очень понравилась наша поездка. У нас было четыре страны. Польша, Австрия, Словакия и Венгрия. Конечно, огромное впечатление произвела Вена. Это обалденная страна, обалденный город. Австрия э, самая красивая из всех стран, которые мы посетили. це кордон відвідали відень, дуже неймовірне місто. Архітектура просто не має слів. Я перший раз за кордоном у мене купа враження. Хочеться повертатися додому, і я раджу вам всім відвідати це місто. Общее впечатление от тура благодаря тем экскурсиям, которые мы получили, тем впечатлениям от городов, которые мы посмотрели, осталось просто замечательным. Очень интересные замки, Очень дворцы, живота. парки все было интересно, насыщенно и хотелось бы поехать еще. Меня поразило сочетание Дунай, при этом играла музыка известного композитора Штрауса, который как раз для этого Дуная писал свои вальсы. При этом мы пили шампанское. Волшебно просто сиял что он был прекрасен. Ночной, да. Да. Ощущение было, как будто бы погрузился в сказку сполна. Вот это было очень замечательно. Вообще весь тур хороший. Анкор-тур, молодцы. Да, так что спасибо.